Всем привет. Всем привет. Говори. Всем привет. Скажи, мы снимаем влог. Юль. Молодец. Мы гуляем на улице? Гонки. Мы вот с Даней решили погулять. Ты на горке катишься? Ого, твои Зума! И Гонщик скатились. Теперь Даня. Уху! Станешь сам? Вот молодец. Гонщик и Зума. Мокрые? Хуани. Холодные? Снег. Хуани. Снег холодный. Поднимай их, они замерзли. А нет. Не замерзли? Вот. Вот они. Щенки. В снегу. Почистил? Чистая теперь? Нет. Нет? Давай мама вытерет. Все, на. Ручки замерзли. Может, перчатки оденем? Нет. Ой, Опять упал. Руки спрятал. Дань, ты куда? Даня, ты своих щенков забыл. Давай. Давай, крути машинку. Вот так ты крутил, да? Ну, играй. Мой малыш упал только что, да? Мой малышенька упал только что, да? Мой заяц упал, Да. плакал. Да. Сильно. Да. Смешно? Да. Ей, котенок. Здесь. Не упадешь? Нет. Давай руку. Я Ты здесь. сам здесь. Класс. Моя чаю. Ты слазишь? Куда пойдем? Держись, солнышко. Что-то руки начали подмерзать у меня. Эй, ку-ку. Вот я. Вот ты, привет. Я дую. Ты стоишь? Да. Ну давай, прыгай. Опа! Да. Кася. Классно! Да. Лед. Лед? Моя лед. Камушек. Мама. Покажи, где дырочка. Вот она. Как ты смотришь в нее? Вот так? Вот так смотришь? Да. Щеки красные после улицы, да? Замерз? Нет. Чуть-чуть, да? Да, и тут. Ну-ка давай открывай, что там попалось нам. Да. Даня захотел яичко купить в магазине, да? Да. Ну-ка давай открывай. Что там? Что это? Митка. Мышка? Да. Мышана.
Обезьяна? Да. Ну-ка покажи картинку. Да. Ты хочешь санки? Да. Да? Нет, мама, нет. Розовые? А может синие? Нет. Эти хочешь? Да. Классные, да? Пойдем, давай руку. Ты самолетик купил? Да. Да? Ты купил самолет? Да. Класс. Пошли. Пошли в машину. Его там нет. Нет? Не лопнет? Нет. Ну хорошо, если не лопнет. Пойдем. Пошли, да.